18 января 1881 года в мастерской Виктора Васнецова в Санкт-Петербурге произошло событие, изменившее восприятие русской живописи. Он завершил работу над картиной «Три богатыря», которая в считанные дни привлекла внимание критиков и зрителей. Первая выставка, на которой была представлена картина, прошла с грандиозным успехом. Цвета, форма и сюжет картины оказали влияние на последующие поколения художников и стали символом русской культуры. Событие обострило интерес к русским былинам и легендам. Васнецов, вдохновленный народным эпосом, решил передать дух древних русских богатырей. Каждое движение его кисти было направлено на то, чтобы создать не просто изображение, а настоящее произведение искусства, насыщенное глубиной и смыслом. Он изучал фольклор, собирая легенды, и подбирал каждую деталь, которая могла бы раскрыть характер и силу богатырей. Васнецов не просто изобразил 3 богатырей — Илью Муромца, Добрыню Никитича и Алешу Поповича. Он создал многослойный рассказ, в котором каждая деталь имеет значение. Художник понимал, что зрители ищут не только визуальную красоту, но и историческую связь. Таким образом, каждый элемент картины был тщательно продуман, от поз героев до выбора цветов. Сам процесс создания картины стал настоящим испытанием. Виктор проводил долгие часы в мастерской, тщательно прорабатывая каждую деталь. Он использовал масляные краски, которые позволяли добиться яркости и насыщенности изображаемых тонов. С каждым мазком он стремился передать силу и мощь богатырей, стараясь создать ощущение, что они вот-вот сойдут со своих мест и пойдут в бой. Чтобы добиться необходимой атмосферы, Васнецов изучал различные исторические источники, карты и книги о Древней Руси. Он искал подходящие костюмы для моделей, чтобы точно передать образы своих героев. Неподалеку от мастерской он начал собирать друзей и знакомых, чтобы использовать их как натурщиков. Каждый из них стал частью создания этой легендарной картины. Сложность работы не ограничивалась лишь техническими аспектами. Васнецов также сталкивался с критикой, ведь многие его современники не понимали, почему он выбрал такие традиционные темы. Однако художник был уверен в своем пути. Он чувствовал ответственность перед будущими поколениями, стремясь сохранить богатство русской культуры. К моменту завершения картины Васнецов уже знал, что его работа станет не просто произведением искусства, а символом, который будет вдохновлять людей на протяжении многих лет. В этой картине скрыты секреты, которые помогут понять не только самих богатырей, но и эпоху, в которую они жили. Каждое изображение, каждый символ — это не просто часть пейзажа, а целая история, готовая быть раскрытой. В 1881 году, когда Виктор Васнецов работал над картиной «Три богатыря», Россия находилась на пороге глубоких перемен. Общество стремительно переходило от феодализма к капитализму. Это время характеризовалось социальными конфликтами, политической нестабильностью и растущими националистическими настроениями. Обострение вопросов, связанных с крепостным правом, создавало на фоне художественной жизни особую атмосферу. Художники искали новые формы выражения, стремясь передать дух времени. Васнецов, как один из ведущих представителей искусства, обратил внимание на влияние исторических событий на общественное мнение. Восстание декабристов в 1820 году и неудачи в Крымской войне стали темами, которые активно обсуждались в культурных кругах. Эти события заставили художников задуматься о роли искусства в отражении действительности, о том, как оно может объединить людей в условиях политической неопределенности. Васнецов углубился в изучение былин народного фольклора, которые стали основой для его работы. Он выбрал богатырей как символы силы и мужества, что отразило актуальные для его времени проблемы. Художник вдохновлялся русскими народными сказаниями и героическими эпопеями, что дало ему возможность создать произведение, объединяющее прошлое и современность. Среди своих современников Васнецов выделялся стремлением к оригинальности. Он отверг академический подход, характерный для многих его коллег, и искал способы выразить уникальную русскую идентичность. Работы таких художников, как Илья Репин и Алексей Саврасов, вдохновляли его на использование национальных мотивов, но Васнецов искал свой собственный стиль, который мог бы отразить внутренние ценности российских богатырей. Когда «Три богатыря» впервые выставили, вокруг картины собралось множество зрителей.
Представители различных слоев общества высказали свои мнения, что вызвало оживленные обсуждения о значении художественного произведения. Картина, полная символизма, побуждала зрителей задумываться о каждой детали, о роли богатырей в жизни народа. Критики увидели в ней не просто художественное произведение, но и отражение культурных изменений, происходивших в Российской империи. В это время вокруг Васнецова собралась творческая группа, состоящая из писателей, поэтов и музыкантов. Они встречались в мастерской художника, обсуждая важность русской культуры и искусств. Эти обсуждения были наполнены жаркими спорами, новыми идеями и взглядами на будущее. Замысел о богатырях перекликался с надеждой на возрождение великой нации. Каждый участник стремился внести свой вклад в создание нового видения России, основанного на уважении к своим историческим корням. Таким образом, «Три богатыря» стали не просто картиной, а символом, отражающим дух времени и стремление к новому. В 1881 году Виктор Васнецов углубился в изучение русских народных преданий, что стало основой для его работы над картиной «Три богатыря». Он начал собирать былины и сказания, чтобы понять характер богатырей и их место в жизни Древней Руси. В его мастерской заполнились полки книгами с записями фольклора и старинными иллюстрациями, которые служили визуальным ориентиром в его творчестве. Васнецов проводил долгие вечера, общаясь с местными стариками в деревнях, которые делились своими рассказами. Он записывал каждую деталь их повествования, интонацию, выражение лиц. Эти рассказы позволили художнику уловить ключевые черты богатырей — доблесть, честь и преданность родной земле. Одним из самых ярких источников вдохновения для Васнецова стали произведения Александра Сергеевича Пушкина. Его поэмы о народных героях служили для художника стимулом к возвращению к корням. Особенно притягивала «Руслан и Людмила», где он находил образы и сюжеты, которые позже отразились в его живописи. В тот же период Васнецов собрал группу единомышленников, писателей, поэтов и музыкантов, разделяющих его любовь к русским традициям. Они проводили встречи, обсуждая, как соединить фольклорные элементы с современными реалиями. Эти обсуждения вдохновляли Васнецова, помогая ему развивать идеи, которые впоследствии нашли свое место в картине. Неподалеку от своей мастерской художник обнаружил деревню, где старожилы хранили множество былин и легенд. Он стал постоянным посетителем этих мест, погружаясь в атмосферу, насыщенную историей. Каждую услышанную историю он записывал, отмечая характер местных жителей и их отношение к своим преданиям. Эти наблюдения обогатили его понимание культурного контекста, который он стремился отразить в своем произведении. Васнецов также начал изучать архивные материалы и старинные рукописи. Он обратился к библиотекам и архивам, чтобы найти информацию о реальных событиях, связанных с богатырями. Художник искал фотографии старых русских воинов, изучал их оружие и доспехи, чтобы создать максимально достоверные образы. Каждая деталь имела значение, и он стремился к точности в изображении. К моменту, когда Васнецов начал писать «Три богатыря», у него сформировалась четкая концепция. Он выбрал величественный русский пейзаж, густые леса и бескрайние поля, в качестве фона для своих героев. Каждый богатырь стал символом определенного качества. Илья Муромец олицетворял силу и стойкость, Добрыня Никитич — мудрость и защиту, Алеша Попович — смекалку и хитрость. Работа над картиной превратилась для Васнецова в личную миссию. Он стремился вернуть к жизни забытые идеалы и создать произведение, которое вдохновит будущие поколения. С каждым новым мазком художник погружался в атмосферу славы и величия русских богатырей, что укрепляло его уверенность в важности этой работы. Работа над картиной «Три богатыря» входила в финальную стадию, когда Виктор Васнецов начал осознавать, что в его произведении скрыты не только визуальные образы, но и символы, отражающие дух времени. Каждый элемент композиции был тщательно продуман, чтобы иметь свое значение. Художник продолжал детализировать работу, стремясь сделать каждую деталь значимой и актуальной. Центром картины стали три богатыря, каждый из которых символизировал качества, необходимые для защиты Руси. Илья Муромец, стоящий на переднем плане, олицетворял мужество и силу, готовность противостоять внешним врагам. Его мощная фигура и уверенный взгляд создавали ощущение, что он готов к любым испытаниям, что внушало надежду зрителям.
Параллельно с работой Васнецов начал получать письма от критиков, которые выражали сомнения в уместности выбранной темы. Некоторые утверждали, что изображения богатырей не соответствуют современности и их идеалы устарели. Это вызвало у художника внутренний конфликт, но он продолжал углубляться в символику своего произведения. Добрыня Никитич, изображенный по правую руку от Ильи, стал воплощением мудрости и защитника. Его крепкая фигура и сосредоточенное выражение лица подчеркивали готовность взять на себя ответственность за судьбу народа. Алеша Попович, расположенный между двумя другими богатырями, стал символом смекалки и хитрости. Его расслабленная поза говорила о том, что он может находить выход из сложных ситуаций. Каждый из богатырей не просто представлял физическую силу, но и подчеркивал важность сочетания различных качеств для объединения народа. В процессе работы Васнецов задумался о связи между богатырями и природой. Он ввел элементы пейзажа, которые символизировали прочность и красоту Руси. Густые леса на заднем плане, высокие горы и реки придавали ощущение величия и силы. Пейзаж стал активным участником композиции, подчеркивая характер героев. Приближаясь к завершению, Васнецов испытывал давление. Обострившаяся критика и вопросы о культурной идентичности заставили его задуматься о том, сможет ли его работа отразить дух времени. Он понимал, что картина должна стать не просто произведением искусства, а манифестом, объединяющим общество в трудные времена. Каждый мазок кисти становился важным шагом, повлиявшим на восприятие русского искусства. В один из вечеров, работая в мастерской, Васнецов осознал необходимость добавить скрытые символы в изображение. Он решил включить несколько животных, олицетворяющих различные аспекты русского характера. Лось, стоящий на заднем плане, стал символом мощи и стойкости, а орел, парящий над богатырями, олицетворял свободу и независимость. Эти новые детали обогатили картину, добавив уровень глубины, отражающий многообразие русской души. Но с каждым новым элементом нарастало и напряжение. Художник понимал, что каждая деталь станет объектом критики, и все его усилия могут оказаться напрасными. Внутреннее беспокойство не покидало его, но он продолжал творить, надеясь, что его работа станет значимым вкладом в культурное наследие России. Работа над картиной «Три богатыря» продолжала углубляться, когда Виктор Васнецов стал осознанно прорабатывать значение каждого богатыря как представителя определенных качеств. Илья Муромец, центральная фигура композиции, символизировал физическую силу и стойкость. Художник провел часы, работая над его образом, стремясь передать мощь и решимость. Он сосредоточился на деталях, от мускулистой фигуры до уверенного взгляда, придавая внимание каждой черте лица, чтобы показать готовность Ильи к защите родной земли. На правой стороне композиции находился Добрыня Никитич, обладающий мудростью и опытом. Васнецов продумывал детали его образа, чтобы отразить внутреннюю силу и спокойствие. Художник работал над выражением лица Добрыни, искал подходящие позы, которые подчеркивали бы его готовность отстаивать справедливость и защищать слабых. Алеша Попович, расположенный между двумя другими богатырями, стал символом смекалки и хитрости. Его поза, расслабленная и уверенная, говорила о том, что он способен находить выход из сложных ситуаций. Васнецов осознал, что Алеша не просто дополняет своих товарищей, а создает динамику, подчеркивая важность сочетания силы, мудрости и умения находить решения в критических моментах. С каждым днем напряжение в мастерской нарастало. Художник продолжал получать критические отзывы, некоторые из которых утверждали, что он отошел от современности и реалий времени. Эти замечания пробуждали у Васнецова сомнения, может ли его работа сплотить народ. Он понимал, что в его образах заложен важный посыл, однако не знал, как его воспримут. Чтобы разобраться в своих мыслях, Васнецов решил провести встречи с представителями интеллигенции. Он организовал вечерние собрания, на которых обсуждалось, какие качества богатырей могут стать символами борьбы за справедливость и независимость в сложное время. На встречах присутствовали писатели, поэты и критики. Мнения колебались от восторженных до критических, что подталкивало художника к новым размышлениям и идеям о том, как лучше представить своих героев. С приближением завершения картины Васнецов стал активно добавлять детали, подчеркивающие связь богатырей с людьми своего времени. Он начал вводить элементы, которые бы отражали не только силу и мудрость, но и единство, необходимое для преодоления вызовов. Например, на заднем плане он добавил силуэты крестьян, которые олицетворяли трудолюбие и преданность родной земле.
В атмосфере мастерской царила напряженность. Каждый новый день начинался с размышления о том, как завершить работу, чтобы она стала не просто картиной, а манифестом своего времени. Васнецов понимал, что его задача — создать образы, которые пробудят дух патриотизма и вдохновят современников бороться за лучшее будущее. С каждым мазком кисти он все больше углублялся в мир своих героев, надеясь, что их образы станут символами надежды для народа. Работа над картиной «Три богатыря» достигла новой стадии, когда Виктор Васнецов начал внедрять в свои образы элементы легенд и мифов. Художник открыл старинные книги с записями мифов и былин, которые вдохновили его на новые идеи. Эти источники стали основой для создания глубоко символических образов, отражающих героизм богатырей и их связь с народом. Васнецов погрузился в истории о подвигах Ильи Муромца, который сражался с врагами, защищая свою землю, и о мудрости Добрыни Никитича в сложнейших ситуациях. Эти легенды позволяли художнику создавать образы, которые выглядели впечатляюще и говорили о высоких идеалах. Он начал детализировать каждый персонаж, чтобы подчеркнуть их уникальные качества и роль в истории. Например, Илья Муромец стал олицетворением физической силы и стойкости, а Добрыня Никитич — защитником справедливости. В процессе работы Васнецов решил добавить элементы, связывающие богатырей с мифологическими существами. Он интегрировал златоглавого орла, парящего над головами богатырей, символизирующего свободу и силу духа. Дракон, скрывающийся в облаках, стал метафорой врагов, с которыми героям предстоит столкнуться. Эти мифические элементы обогатили картину, углубив ее символику и создавая атмосферу, насыщенную мифами. Однажды, во время работы над деталями, Васнецов получил письма от критиков. Один известный критик резко осудил его подход к изображению фольклора, утверждая, что мифические элементы неуместны в современном искусстве. Это вызвало у художника противоречивые чувства. Он ценил конструктивную критику, но понимал, что без мифологического контекста его работа теряет глубину. Чтобы разобраться с этими замечаниями, Васнецов собрал группу единомышленников, среди которых были писатели и художники, разделяющие его интерес к фольклору. На встрече обсуждались идеи о том, как соединить мифические элементы с исторической реальностью. Каждый участник предлагал свои мысли, что вдохновило Васнецова и придало ему уверенности. В результате обсуждений художник решил, что его задача — поднять фольклорные элементы до уровня, который поможет зрителям увидеть в богатырях не только героев сказаний, но и символы борьбы с современными вызовами. Он вернулся к работе с новым пониманием. Мифы и легенды стали мощным инструментом, который может донести до зрителя глубину и значимость образов. Процесс работы стал более интенсивным. Художник старательно прорабатывал детали, внедряя мифические элементы, подчеркивающие братство богатырей. Каждый новый штрих придавал картине не только визуальную красоту, но и смысловую нагрузку, способную взаимодействовать с реальностью. Васнецов понимал, что его работа должна стать не просто произведением искусства, а вызовом, который привлечет внимание к культурным корням России. С каждым днем картина обретала яркие и насыщенные цвета, отражая внутреннее напряжение и страсть художника. Васнецов чувствовал, как его творение постепенно становится не только отображением прошлого, но и манифестом надежды на будущее. В мастерской Васнецова начали проявляться новые яркие оттенки, когда художник сосредоточился на использовании цвета и света в картине «Три богатыря». Он понимал, что каждый цвет может передать настроение и подчеркнуть характер героев. С каждой новой деталью в его работе нарастало чувство гармонии и драматичности, создавая визуальный эффект и эмоциональную связь с зрителем. Илья Муромец был изображен в теплых, насыщенных тонах, символизирующих его силу и стойкость. Васнецов использовал глубокие оттенки красного и коричневого, чтобы подчеркнуть мужественность героя. Каждый новый слой краски отражал не только физическую мощь, но и внутреннюю силу Ильи. Его мощная фигура выделялась на фоне пейзажа, создавая впечатление готовности к любым испытаниям. Иной подход Васнецов применил к изображению Добрыни Никитича. Его фигура обретала светлые оттенки, отражая мудрость и защитническую функцию. Художник использовал мягкие голубые и зеленые цвета, создавая атмосферу спокойствия и уверенности. Каждый штрих подчеркивал внутреннее спокойствие Добрыни, его готовность к защите.
Яркие акценты вдоль краев фигуры контрастировали с более темным фоном, создавая выразительность. Алеша Попович, расположенный между двух богатырей, был центром композиции. Васнецов применил яркие и игривые цвета. Желтые и оранжевые оттенки отражали его смекалку и хитрость. Этот образ создавал динамику, связывая двух других героев. Каждый элемент, каждая деталь были тщательно продуманы, чтобы показать взаимодействие между богатырями. Параллельно с работой над цветом Васнецов экспериментировал с освещением. Он создал эффект, словно свет солнца пробивается сквозь облака, освещая сцену. Это подчеркивало величие богатырей и их связь с природой. В некоторых местах он использовал яркие блики, создавая иллюзию, что свет играет на доспехах и оружии, акцентируя мощь и красоту. Однако с каждым новым маском Васнецов ощущал нарастающее давление от критиков. Письма с критикой становились все частыми, утверждая, что его выбор цветовой палитры слишком смелый и неуместный. Художник начал сомневаться в правильности своего выбора. В его голове возникали вопросы о том, как цвет и освещение могут не только повлиять на эстетику картины, но и передать ее глубокий смысл. Чтобы справиться с напряжением, Васнецов организовал встречу с художниками и искусствоведами, чтобы обсудить свои идеи. На собеседовании он представил свои цветовые решения, объясняя, почему именно такая палитра необходима для отображения богатырей. Обсуждение было бурным, мнения разделились, но в итоге многие согласились, что использование света и цвета отражает дух героев и их связь с природой. Вдохновленный поддержкой, Васнецов снова погрузился в процесс. Каждый новый мазок кисти наполнял его уверенностью. Каждый цвет, каждое изменение света становились шагом к созданию картины, которая должна была стать не только произведением искусства, но и символом надежды и силы русского народа. Работа над картиной «Три богатыря» достигла критической точки, когда Виктор Васнецов осознал, что его герои не просто персонажи из былин, но и реальные исторические фигуры, олицетворяющие дух и мужество своего времени. Вдохновение от легенд стало основой, но художник решил глубже исследовать, кто мог быть прототипами богатырей, чтобы добавить дополнительный уровень достоверности и силы в свои образы. Васнецов углубился в архивы и старинные хроники, изучая истории о русских воеводах и защитниках земли. Он обнаружил, что многие черты, присущие Илье Муромцу, могли быть связаны с реальными историческими личностями, такими как Александр Невский, великий князь, известный своей отвагой и мудростью в битвах. Мощь и стойкость, которые он стремился отразить в Илье, пересекались с историей о том, как Невский защищал Русь от врагов. Собирая информацию о Добрыне Никитиче, Васнецов наткнулся на упоминание о Дмитрии Донском, который также стал символом защиты и справедливости. Его действия в Куликовской битве олицетворяли идеалы, которые художник хотел вложить в образ этого богатыря. Каждое новое открытие укрепляло его уверенность в том, что образы богатырей могут не только вдохновлять, но и служить символами для современного общества. Однако в процессе работы нарастало напряжение. Критика по поводу выбора темы и стиля оставляла след, и Васнецов начинал переживать, что его картина может не достичь желаемого эффекта. Чтобы справиться с этими сомнениями, он организовал встречу с известными историками и искусствоведами, чтобы обсудить возможность создания триумфального финала, основанного на реальных фактах. На встрече он представил свои идеи и объяснил, как персонажи связаны с историей. Обсуждение вызвало бурные споры, но в итоге многие согласились, что использование реальных прототипов обогатит картину. Это открытие дало Васнецову новую уверенность. Он понимал, что в его работе содержится не только художественное выражение, но и историческая достоверность, что придаст картине дополнительную значимость. На фоне этих открытий Васнецов продолжал работать над последними деталями. Он стал добавлять элементы, которые указывали бы на исторические корни богатырей. Например, он решил включить в композицию детали, такие как исторические доспехи и символику, которые могли бы указывать на конкретные события и персонажи, вдохновившие его на создание героев. Каждый новый штрих становился более значимым, отражая богатство русской истории и фольклора. В один из вечеров, когда художник работал под тусклым светом лампы, он вдруг понял, что его герои перестали быть просто изображениями. Они начали оживать, становясь символами надежды и силы для народа.
В этот момент он осознал, что его картина должна не только отражать прошлое, но и вдохновлять будущие поколения на защиту и сохранение своей культуры. Это стало кульминацией его творческого пути. В момент, когда он понял, что «Три богатыря» могут стать не просто произведением искусства, а манифестом, напоминающим о важности единства и силы духа для всего русского народа. Картина «Три богатыря» была готова, и Виктор Васнецов полон волнения подготавливался к ее выставке. В мастерской царила атмосфера ожидания, когда художник осознал, что его творение будет представлено широкой публике. Он понимал, что реакция зрителей и критиков может определить судьбу картины и его дальнейшую карьеру. Выставка открылась в большом зале, где собрались интеллигенция, художники и простые зрители. Двери распахнулись, и публика медленно заполнила пространство. Васнецов стоял в углу и наблюдал за тем, как люди рассматривали его работу. Первые взгляды были полны любопытства, его сердце колотилось в ожидании. Среди зрителей были восторженные поклонники и скептически настроенные критики. Первые подходили к картине, восхищаясь яркими цветами и динамикой, которую удавалось передать в образах богатырей. Они обсуждали, как каждый герой олицетворяет силу, мудрость и смекалку. Некоторые отмечали, что в богатырях они видят не только мифических персонажей, но и реальные исторические фигуры. Тем не менее, среди толпы находились и критики, которые выражали сомнения в выборе темы и истолковании образов. Один известный искусствовед громко заявил, что в налете мифологии Васнецов запутался в реальности. Он утверждал, что картина не отражает современность и не может вдохновлять народ. Эти слова быстро распространились, и напряжение в воздухе возросло. Васнецов почувствовал, как неуверенность и тревога нарастали внутри него. Словно в ответ на критику в зале раздались голоса, противоречащие мнению скептиков. Собравшиеся начали активно обсуждать картину, мнения разделились. Кто-то поддерживал концепцию Васнецова, указывая на глубину, вложенную в образы, другие настаивали на необходимости более современного подхода. Дискуссия разгорелась, и Васнецов впитывал каждое слово, пытаясь понять, как воспринимается его работа. Это стало кульминацией, когда он осознал, что картина действительно вызывает отклики и споры, значит, она жива. В разгар обсуждения к Васнецову подошел один из старейших критиков, известный своим строгим судом. Он внимательно изучил картину, затем, повернувшись к художнику, произнес: «Вы вложили в эту работу душу и сердце. Даже если не все согласны с вашим подходом, вы сделали то, что необходимо в нашем времени. Это не просто изображение, это манифест». Эти слова привнесли уверенность и надежду в душу Васнецова. Обсуждения продолжались, и вскоре в зале возобладало чувство единства. Картина «Три богатыря» стала символом спора о культурной идентичности и значимости русской истории. Васнецов осознал, что его работа затрагивает не только искусство, но и общество. Когда вечер подошел к концу и публика начала расходиться, художник понял, что достиг главного, его произведение стало не просто картиной, а частью культурного диалога. С каждым восторженным криком и критическим замечанием он осознавал: «Три богатыря» стали не только отражением прошлого, но и новым взглядом на будущее, вдохновляющим людей бороться за свою культуру и идентичность. После успешной выставки картина «Три богатыря» быстро обрела популярность, и обсуждения вокруг нее продолжались. Виктор Васнецов, почувствовав поддержку зрителей и критиков, продолжал работать над новыми проектами, но именно эта работа стала для него знаковой. Картина не только украсила залы музеев, но и стала символом русской идентичности и патриотизма. Со временем «Три богатыря» стали значимыми для нового поколения. Учителя использовали ее на уроках истории и искусства, объясняя важность культурных корней и традиций. Студенты искусства находили вдохновение в ярких цветах и динамике, которые передавали характер богатырей. Многие художники стремились проанализировать технику Васнецова, пытаясь понять, как он достиг такой гармонии между цветом и светом. Картину также начали активно исследовать ученые, изучающие русский фольклор. Многие углубились в реальные прототипы богатырей, что стало важным вкладом в понимание русской истории. Появились книги и статьи, анализирующие, как мифы и реальность переплетаются в творчестве Васнецова, а также его влияние на современное искусство. Васнецов, наблюдая за ростом интереса к своей работе, чувствовал глубокое удовлетворение. Он понимал, что «Три богатыря» — это не просто изображение, а произведение, которое продолжает вдохновлять людей.
Его герои стали символами надежды и стойкости, призывающими к единству в трудные времена. С каждым годом богатырские образы вновь обрели актуальность. В современном мире, насыщенном конфликтами и неопределенностью, они стали восприниматься не только как защитники, но и как символы борьбы за справедливость и свободу. Три богатыря стали источником вдохновения для многих, кто искал опору в своих корнях, напоминая о том, что сила и единство народа способны преодолеть любые преграды. Когда Васнецов ушел из жизни, его картина осталась, чтобы продолжать говорить. Каждый зритель, подходя к ней, останавливался, чтобы полюбоваться героизмом, изображенным на холсте. Три богатыря заняли важное место в сердцах людей, оставив неизгладимый след в памяти нации. Это произведение стало напоминанием о том, что наследие прошлого способно вдохновлять и вести вперед в поисках идентичности и единства. Таким образом, три богатыря не просто остались в истории искусства, они стали частью культурного кода, который объединяет русских, напоминая о важности корней, истории и общего будущего.